Здравствуйте, наши маленькие друзья! Сегодня я вам расскажу сказку, которая называется «Зухра Йолдаз». Когда-то жила на свете девушка по имени Зухра. Была она пригожей, умной, слыла большой мастерицей. Все вокруг восхищались ее умением, расторопностью и уважительностью. Любили Зухру и за то, что она не возгордилась своей красотой и трудолюбием. Зухра жила с отцом и мачехой, которая завидовала падчерице, бранила ее за любой пустяк, взваливала на девушку самую тяжелую работу по дому. При отце злая мачеха придерживала язык. Но только он за порог, как начинала изводить приемную дочь. Мачеха посылала Зухру за хворостом в страшный дремучий лес, где водилось множество змей и свирепых зверей. Но они ни разу не тронули добрую и кроткую девушку. Зухра трудилась от зари до зари, старалась выполнить все, что ей приказывают, пытаясь угодить отцовой жене. Да где там? Долготерпение и покорность падчерицы и вовсе выводили ее из себя. И вот однажды под вечер, когда Зухра особенно сильно устала от беспрестанной работы, мачеха велела ей натаскать из реки воды в бездонную посудину. Да пригрозила: если до утренней зорьки не наполнишь до краев, чтобы ноги твоей в доме не было. Не смея перечить, Зухра взяла ведра с коромыслом и отправилась к реке. Так уж она намаялась за день, что ноги едва несли ее. Руки отнимались, а плечи сгибались даже под тяжестью пустых ведер. На берегу Зухра решила хоть немного передохнуть. Сняла с коромысла ведра, расправила плечи, огляделась. Была чудная ночь. Луна лила на землю серебристые лучи, и все вокруг нежилось в сладостном покое. В зеркале воды мерцали звезды, соединяясь с их хороводом в небесном океане. Все было полно таинственной, пленительной красоты, и на какие-то мгновения забылась Зухра. Ушли прочь печали и невзгоды. Плеснула рыба в камышах, накатила на берег легкая волна. Вместе с ней нахлынули воспоминания милого детства. Будто вновь прозвучали ласковые слова любимой матушки. И от этого еще горше стало несчастной девушке, очнувшейся от минутного забытья. Горячие слезы покатились по ее щекам, крупными алмазами падая на землю. Тяжко вздохнув, наполнила Зухра ведра, и коромысло невыносимой тяжестью легло на девичьи плечи. А еще тяжелее лег камень на сердце. Снова взглянула Зухра на луну. Она все так же вольно плыла по небесной дорожке, сияя и маня. И так захотелось Зухре вновь забыться, подобно небесной страннице, не знать ни горя, ни забот и дарить доброту и ласку. В это время с неба скатилась звездочка, а покуда она падала на землю, становилось все светлее и светлее. На душе у Зухры вдруг полегчало. Тяжкий камень перестал давить на сердце девушки. Сладкая истома охватила ее. Стало отрадно, покойно. Зухра почувствовала, как ведра с водой становятся почти невесомыми. Глаза ее сами собой закрылись. А когда Зухра вновь распахнула свои длинные ресницы, то увидела себя на луне, в которую она так долго вглядывалась. Ее окружил хоровод из множества звезд, одна из которых
засияла особенно ярко. Оказывается, эта звезда всегда следила за Зухрой. Она видела ее страдания, не ожесточившей девушку против злой мачехи. И эта самая звезда обняла Зухру своими лучами и подняла ее ввысь до самой луны. Никто на земле этого не увидел. Ничто не нарушило ее ночной покой. Лишь подернулась рябью гладь реки у берега и вновь стала чистой, как зеркало. А с утренней зорькой исчезли и луна, и звезды. Пришел на берег отец Зухры. Долго искал свою доченьку. Звал, кликал ее любимый и ненаглядный. Но увидел лишь 2 ведра, до краев наполненные водой. И то ли почудилось ему, то ли вправду это было, будто вспыхнула и исчезла в чистой воде маленькая ясная звездочка. Потемнело, зарябило у отца в глазах. Тронул он ведра рукой, вода шелохнулась, засверкала, заиграла, словно не ей были полны ведра, а множеством драгоценных алмазов. Если ясной ночью вы вглядитесь хорошенько в луну, то увидите на ней силуэт девушки с коромыслом на плечах. А рядом с луной заметите ярко светящую звезду. Это и есть та самая звездочка, что вознесла добрую душу на небо. Ее называют звездой Зухры. Спокойной ночи.